Добрый день всем. Мы разговаривали несколько времени назад про то, как фасады свисают, чи лучше, чи на домик или с ручками. Но ну, дайте, от фасады без ручек. Я рассказывал в прошлом видео, что кто-то говорил, что свисающие фасады, которые открываются с поднизу, там на сантиметр свисают больше, чем модуля. Это не красиво, потому что сбоку не красиво видно. Дивіться, вот так сбоку видно. Вот тут у нас фасады. Видите, там у нас есть сантиметр. Они на сантиметр больше, чем вот так, если подивиться. свисают на сантиметр, чтобы можно было открывать. А вот сбоку тоже красиво видно. Видите, ничего не видно, не ни весом, ничего если правильно перейти к этому вопросу. Поэтому самый оптимальный вариант для верхних шкафов за фасадой, которые открываются с под низа, без всякого толкателя, который может сломаться, без всяких ручек. Вот так оно выглядит. Так что пользуйтесь. Может, у кого-то такие еще варианты есть, подсказывайте. Всего доброго, мебель с нуля продолжается. к тому, щоб достигнути результату. Всего доброго. Підписуйтесь, коментуйте, ставте реакції. Це дуже важно для каналу, щоб він продвигався. Все, всім доброго, мирное небо над головой.